в эпоху Бумей. В городе Киото служил он у императора Такодо. Постигал науки, воинское искусство. Жизнь была прекрасна, очень вкусно. Искусство владел боевым мечом. Всегда оставался прилежным учеником. И как-то раз, однажды, ночью отправили с поручением в город Тойчу. Вояж выпал на сезон зимы. Скакал верхом, считая за собою дни у реки. Замерзший водной глади, на пятый восход солнца с востока сзади. Подул ветер, Хатори замерзал, конь устал, еле-еле дышал. Снег, вьюга, спокойного испуга хватает, чтоб не падать духом. Белым пухом занесло просторы, впереди лишь величественные горы. На холме слева от дороги стояли три ивы, спасибо вам, боги. А под ними соломенная кровля дома, отворились деревянные ворота. Молодой человек благородного рода путешествует один, да еще в такую погоду. Удостойте чести войти, господин. Вас накормим, коня напоим. Спасибо, Хатори поклонился женщине в руку. Горели в очаге стволы бамбука. В атмосфере скука, тишина и покой. Снег, сырость, мрак, все осталось за спиной. Молодая девушка и пожилой мужчина грелись у огня, сидели чинно. Завидев юношу, встали, поклонились, пригласили к огню. Засуетились, готовилась пища. Старик подогревал саке, Хатори спокойно рассказывал им о себе. А между тем, очаровательная дева скрылась за ширмами. Хатори показалась довольно милая. Старая женщина поставила еду. Юноша отведал, понравилась она ему. И из-за ширмы вышла прекрасная девушка. Такая милая, светлая и нежная. Она прилежно привела себя в порядок, оделась в одежду из домашней пряжи. Наклонилась наполнить его чашу. От красоты Хатори стало даже страшно. Был изумлен грациозностью ее движений. Восхищений не хватало, освещения. Вся красота, представшая его глазам, такого он не видел даже у придворных дам. Вам выражаю благодарность и почтение. Без сомнения, спасли от обморожения. Принимать еду из рук вашей дочери считаю я огромной почестью. Как оточено, мягко, сладко, гладко, Хатори вымывал слова. А что она? Прилив крови, сердце бьется, душа на части рвется. Увидев это, прекратил есть и пить. Стал у родителей руки их дочери просить. Мне ли говорить, как я околдован, зачарован, восторга, счастья полон. Переломан, готов всегда любить. Прошу лишь вас ее мне подарить. Высокородный господин, вы один добрались сюда, минуя страшных лавин. Как сын, общались со мною. Уважение к вам в сердце не скрою. Соблаговолили честь нам оказать. Ценим и не можем вам отказать. Просим лишь заботиться о нашей Мияги. Хатори поклонился, вкусил хаки-яки. Я обязуюсь о ней позаботиться. Будьте спокойны, вы можете не беспокоиться. Мать молится утром за свою дочь. Молодые, прощаясь, пустились прочь. Не как ночь, утро было спокойным, не знойным, свежим, свободным, хвойным лесом. Добрались до Тойчу без порчи. Поручение точно выполнил. Добро на свадьбу получил. Мияги в наряд невесты облатил. Торжество, пир, самурай, мир. Свадьба, радость, Хатори как кумир. Казалось, их счастью не будет конца. Прошло 5 лет с выхода из-под венца. Однажды Мияги внезапно закричала, побледнела и тут же замолчала. Хатори, милый, я умираю, мне это не кажется. Я знаю, родной, любимый, не к чему скрывать. Я не человек, я земля, мать. Листья, ветви, жизненные соки, корни, плоды, ствол. О боги, Хатори вскочил, кувшин разбил, взял Мияги, на татами положил. Но поддерживать было уже нечего. Вечного нет, нет, ничего вечного. Только колечко лежало на татами. Пустые одежды из рук вырывали сами, как цунами впилось в сердце грусть. Моя дорогая, я за тобой вернусь. Обрил голову, принес буддийскую клятву, мантру, нимбуцу зачитал как хайку. Ушел в горы, в холмистую местность искать родителей своей невесты. Пустынное место, где замерзал когда-то. 3 дерева, срубленных бестактно. Ничего, кроме пней от 3 ив.
двух старых деревьев и одного молодого. Рядом, почти вплотную, следует рыцарь за драгоценно сверкающей девой. Слезы красавицы падают, искушая сердце и увлажняя одежды. Высокий господин влюбился в нее со страстью глубокой, как море. Как я могу силы найти и, обняв одиночество, забыть свое горе?